очень светлый образ и самого города, подаренный этой песней, и отношение к нему. Образ города как маяка для всей страны. Он впечатляет своей масштабностью, радостью и бескорыстием. Сколько в этом образе не просто отношение к городу, а ко всей стране. Интересно, что так получается символично. Эта песня продолжает. Вот «Дорога жизнь» познакомила нас с таким отношением к жизни, радостного настроя, движения по ней, созидания. И вот первая песня «Любимый город» как начало, может быть, место как-то начала этой дороги жизни, отправления. И столько внимания, столько любви проявлено к этому месту, к этому городу. Вот это слово «любимый». Интересно, так открывается вообще образ понятия любви к городу. Он такой многогранный. Так по-разному можно представить, что такое любить город. И здесь такой красивый образ этого проявления любви подарен. Когда внимание направляется к самому лучшему, к самому светлому, с такой благодарностью, с такой верой в это лучшее. И внимание этой веры однозначно укрепляя, созидая это лучше. Мне, знаете, сразу вспомнился образ «Глаз добрый», когда вот эти светлые, тонкие, лучшие проявления подмечены, стократно усилены. Такой прям образ созидания этого образа, о котором сказочник рассказывает, такого сказочного, волшебного города. И знакомство с этим образом, оно зарождает в сердце мечту о таком образе, о таких отношениях, о таких проявлениях. Интересно, еще так воспринялась эта песня, как проявление, знаете, вот не зря комплекс Лиги любви, он первый идет в сказочном мире. И песни, сказки, которые мы дальше встречаем, они как-то неизменно снова обращают к комплексу Лиги любви. Здесь прям эта песня как воплощение строчки, к примеру, строчки, сколько есть у меня света, сердце созданного вдохновения, подарю в лучезарных встречах. И вот это свет, который сказочник дарит и к добрым согражданам, и к тому, с чем он встречается, в каких проявлениях, и к образу страны, ради которой хочется складывать эту дорогу светлую в будущее. Вот это каждое-каждое мгновение, наполненное светом, здесь прям пример этого. Вот встречаем. Удивительная песня. Тонкостью, бережностью наполненная. В то же время таким масштабом.